Значит, камера, мотор и... Поехали. Здравствуйте всем, дорогие друзья, всем привет. С вами, как всегда, я. Да, самый красивый, скромный... Вампир, Саша! Значит, хардплей, да. В тот раз вы все подписались. Я посмотрел, а Сережа лупанула еще сразу 2% от тех, кто смотрит. Это, кстати, много от общего будет. Вот, так что спасибо всем, кто подписывается на канал. Прям мне подарочек сделали, ребят. Не мне, а нам всем. На 7 лет канала, да. Ну, если вот продолжите вот так кнопочки нажимать, буду вам вообще благодарен. Значит, сегодня мы посмотрим результаты нашего с Артемом Вульфом рейда по Тухлопритону, который мы очень долго рейдили. Все ссылочки найдете где-нибудь вон там, вон в уголочке. И в описании, наверное, тоже, да, на Артема Вульфа оставлю ссылочку. Короче, либо на моем, на его канале найдете все видеоролики, подробную историю с этим Тухлопритоном, потому что прям вообще, чем эта эпопея закончилась, у Артема и у меня на ютубе писали в комментариях: ребята, чем вы, до чего вы доводите? Ну, никаких результатов. В этом именно ролике вы узнаете, какие результаты нашей, можно сказать, такой общественной работы, чем они заканчиваются, и все-таки то, что люди обращают внимание. Да. Всем вам приятного, ну а за проделанную работу, я думаю, пальчик вверх, ссылочку на Артемушку внизу в описании. Как положено, от меня привет, подписчик, все дела. Лайк сразу перед просмотром, аванс. В ипотеку, в кредит, да, вот. Ап. Ой, как хорошо, сразу на душе полегчало, да, поехали. Идет 1215 день с того момента, как я попал в сексуальное рабство к Хардику. Не то чтобы я жалуюсь, но попе иногда бывает больно. И так как... Магазин уже заработал. Магазин заработал, вот, пожалуйста. Алло. Опа! Пожалуйста. Запомнили? Совершенно случайно он там остался, совершенно. Так, смотри, без маркировки здесь так и лежит. Даже не убрали. Просрочку убрали. Я снимаю нахуй! Здесь у меня возникли вопросы. Вел себя человек похабно. Не знаю, попадет-то, не попадет в камеру, будет Артем это вырезать или нет. Крайне похабно вел. Провокационно. Есть такое понятие, но на стриме сказать вам в ролике, к сожалению, не могу. Но вы поняли. Ты кто так себя вот очень часто ведет, чтобы на что-то спровоцировать, да. Да, это вот которые вот недобросовестные вот погоны носят, вот они вот тут бывает такое. Но это мои догадки, не более того. И если мне не ошибает память, мы его видели, собственно, в отделе полиции. Может быть, я ошибаюсь, может быть, нет, может быть, я не хочу ни на кого клеветать, но что-то мне подсказывает, что именно там мы его и видели. Ну, плюс съемочка, плюс все дела, фиксация. Ну, давайте посмотрим, да. Давайте посмотрим, я, возможно, ошибаюсь. Надо узнать по этому товару. Кто сейчас ответственный в магазине? Девушка, можете ответственного позвать в магазине? Она убежала. Что, опять что ли вызывать полицию? Четко все работают как часы. То есть в этот раз все проинформированы, как себя вести. Абсолютно, то есть прям, знаете, вот предельно все проинструктировано. Дабы не повторять предыдущих ошибок, даже потом не краснеть. Походу опять надо. Просто смотри, обратно поставишь. Сразу говорю, в этой серии мы увидим все. Ну, это финал, это слово есть такое, что-то вот с запрещенкой связано. Апогей. Апогей. Это не то, что вы подумали, а то, что как бы финит ла шанс финаль. Короче, финал всей вот этой вот истории. Так что давайте смотреть. Кульминация. Недовольство, что ее снимают. Подожди, заказ человек сидит. Они ее просто кинули, говорят, Я, если честно, не понял, в чем прикол, как бы человек продавец, но при этом говорит: вы меня не снимайте. Я не особо это понял, но ладно, окей. сегодня не моя смена, сегодня твоя смена, иди. Не снимите, пожалуйста. Вызовите ответственного. Ответственно за магазин вызовите сейчас администратора. Просрочку и все, и просто возврат сделайте нам за купленный просрочку. Если что, да, мы просто пришли денежки забрать за все то, что мы купили. За просрочку. Это после написанного заявления, да, спойлерить не буду тем, кто не смотрел предыдущую серию. Это мы уже вернулись. Просто денежки забрать за купленное говно в магазине, да. Просроченный товар. Нет, Лех, подожди. Пойдем проверим, не выставили ли они обратно. Конечно. Вернули обратно. То есть это вот показывает уже эффект, как говорится, да. Вы кто такие? Я вас не звал, идите, да. То есть абсолютно без разницы. Никаких действий полиция абсолютно не предприняла. Вообще. То есть, ну, им сказали: ну ладно, сейчас уйдут. Может быть, не ожидали то, что мы вернемся за возвратом. Они просто, спокойно, не парясь, выставили все это на витрину. Отсюда у нас возникает один простой вопрос. Как
это тогда было сотрудникам полиции доблестно на ответственное хранение оставлено, как это вообще опять на витрину попало, и так далее, блядь, и так далее. Короче, ну, обычная карусель нескончаема. А, вот и мы все. И мыло обратно вернули. Я тебе говорю, тут надо по новой все оформлять, чтобы этот полицейский все изымал. Вызываем полицию. Они реально Вызываем полицию второй раз. Ну, они снова выставили, но это вообще... Магазин работает, Магазин рассрочка работает. обратно на полках стоит. Да, тухляк крутится, лавеха мутится, как говорится. Да. Ты сейчас сними, как они будут выключать щитки, что якобы магазин не работает. Оператор 640, здравствуйте. Здравствуйте. Хотели бы вызвать сотрудников полиции в Здравствуйте, магазин здесь падла. продукты по адресу город Химки, улица Молодежная, дом 76. Что случилось, по поводу вызова? Просроченный товар. Здесь уже была полиция, но они обратно все выставили. Так, вызываем только полицию, да? Скоро никому не требуется. Нет, скорая, слава богу, сегодня пока никому не требуется. Пока. И оператор 640, на линии, пожалуйста, оставайтесь. Московской области вас соединяют для вызова, трубку не кладите. Вот он, бля. Я у мамы электрик. Вот, пожалуйста. Опять электричество сейчас выключат. Магазин не работает. Что вы делаете? Ах, блять. Можете выходить? Нет, не можем. Почему? Потому что не можем. Потому что. А у вас есть Харумамбуру? Потому что ты сейчас цирком занимаешься. Если тебе нравится, Ох, бля, я даже ради такого свет включу, чтобы я красиво, понимаешь, озарялся. Лампочки, а то опять скажете, что такие синяки под глазами. Смотри. Опа. Девочки сейчас чуть-чуть напряглись, да? Согласитесь? Я никогда не соглашусь. Ну, есть небольшое напряжение. травить граждан, мы закроем эту помойку. Я с тобой нормально общаюсь. Слушай, после того, что здесь было, уже нормальное Я с общение. тобой нормально общаюсь. Возврат нам сделайте за... Чувак берет, молча подходит к щитку, вырубает свет, говорит, магазин не работает, но я с тобой нормально общаюсь. В принципе, и мы с тобой как бы дружим. Так-то, ну и все. Делаем. Сделайте, делайте. Делаем. Сделаем. Делайте. Сделаем. Делайте. Блять. Какой-то замкнутый круг. Верните деньги. Взяли. Где? Вы объясните, Дай деньги. зачем вы просроченный товар обратно на прилавке выставили? Так он на прилавке стоял, что вы возите. Только что с прилавка его забрали. Где было? Вот это. где? Вот это на прилавке было. Вызываем полицию второй раз. Ни хрена не надо. Там не Вот было. смотри. Это не мое. Это подкинули. Здравствуйте. Хотели вызвать сотрудников полиции по адресу город Химки, улица Молодежная, дом 76. Хорошо, передадим сейчас Этот адрес, мне кажется, уже все наизусть знают. полицию. Просто, Лех, ты говоришь, просто возврат сделать, но это не обратно выставляют просрочку, так она и будет продаваться. Тут даже не в возврате дело. А где это то, что вы покупали? Вот это, да, покупали? Да. Можешь посмотреть? Да, конечно. Нет, не-не-не, из рук своих, Сабин, ты чё? Покажи, ладно, ну, Пожалуйста. По срокам чек. 0,9. хорошо, сейчас как откроем магазин, если открывается. Если открывается, так вы его и закрыли. Мы сами видели, холодильники тащим, мы тут убираемся. Продолжается приключение. Они выставили обратно просроченный товар зачем-то на прилавок. У Артема, я говорю, у него, начиная от названия, барыги бросили магазин, сбежали, плевок в сторону полиции, закрыли магазин, беспредел в Химках. Часть 3, блядь. У него как в голливудских, блядь, фильмах. У него какой-то блокбастер в каждом видеоролике. Да, пожалуйста. Прилавки магазина. Товар с обрезанными сроками годности выставили на прилавке магазина. Ключи от магазина у кого? У ключник. Просто наглость. Просто лютая наглость. Ля, горит очаг, слышишь? Что-то шкварчит. В наглую все. Просто берут назад все, оставляют и все. Это после всего того, что мы увидели. Я напоминаю, это этот же день. Это мы уже вернулись от сотрудников. Это когда они в форточке десантировались. Когда мы вот это все поймали, пришли в магазин, а там опять все выставляется. Всем вообще похуй. Через 5 минут все уже назад на витрине стоит. Прям при тебе. Им до этих полицейских Смотри. вообще нет дела. Им плевать. О, закрываются. Все, магазин закрывается. Не работает опять. Поработал полчаса и не работает опять. Ну, значит, здесь будем до ночи сидеть. Уже. Нас просто закрыли. Все, закрыли. Слушай, мне что-то сердцем, я чувствую, плохо становится. Я почувствовал легкую немоту. Не так плохо, хуёво, наеба. Знаете, когда, ну, ребят, вот вы сейчас скажете, что почему красивый вот этот мужчина в красном, он обманывает, да? Ничего подобного. Я когда нахожусь в замкнутом пространстве, у меня сразу сердце начинает колоть очень сильно. Очень сильно. У меня, кто-то скажет симулянт, но нет. Сразу начинается приступ эпилепсии, да. Старость, вот это правильно. Да, сразу чувствую, что надо за таблетками в машину сходить, да. Сразу почувствовал. Полиция, оперативно дежурный.
Дежурная служба 02, младший лейтенант полиции Лукина. Здравствуйте, чем мы можем вам помочь? Здравствуйте, только что вызывали сотрудников полиции в магазин продукты по адресу Молодежная 76. Нас тут закрыли в магазине, не дают нам выйти. Хотите еще раз продублировать ваш вызов или Да, отменить? да, продублировать, чтобы побыстрее приехали. Улица Помогите, убивают! Вот так вот надо орать, чтобы побыстрее соединили, потому что она уже соединяет, уже магазин открыли, закрыли, счетчик включили, выключили, хотели вернуть просрочку, потом опять магазин закрыли. Она все соединяет, блядь! Молодежный дом. 76. Это Москва, Троицк. Химки. Это Новосибирск. Нарния, блядь. У вас какой-то конфликт произошел? Ну, как сказать? Ну так, слегка. Просроченные продукты питания. А кто вас закрыл? Работники охраны? Сотрудник магазина. Ребят, и вы заметили, когда мы пришли, какой-то А кто так басом так сказал? Думаю, откуда голос такой красивый? человек с камерой нас фиксировал. Потом он прошел Прислонился, смотри. в подсобное помещение. Стоял здесь, на входе. Это очень похоже Он подождал. Так, внимание. на оперативную работу. Предположительно. Он зашел вместе с ними туда. Как только нас увидел, он их всех пригласил. Сразу же выключается по команде свет. Все сотрудники удаляются. Это очень странно. Я просто видел похожего человека, понимаешь, в отделе полиции. Я не знаю, показалось, наверное. Я не понимаю, что они здесь делают. Не открыл уже. Аналитика видел какая? Он услышал, что мы... Он понял. Он позвонил, сказал, что я закрыла, ему сказали, что куда закрыла. Свой дурачок. Дядя Петя, ты дурак? Обратно выставили товар на прилавок. Насколько не было? Час? Да, Все. честно, мне открылся. Ребят, вот параллельно, пока мы на стримчике сидим, ролик смотрит, я хотел поблагодарить всех тех, кто на стриме и вне стрима подписывается на Бусти, как платно, так и бесплатно. Я там, конечно, всякие обнаженные фотокарточки не выставляю, потому что, ну, вы сами понимаете, начнется как бы кто-то комплексовать начнет, а кто-то сильно перевозбудится, и начнут браки распадаться. Ну, вы понимаете, да, потому что, ну, блядь, как бы там, как говорится, да. Но я думал на эту тему, на самом деле. Вот, собственно, ну, а как бы, а почему бы и да. На Бусти, кто подписался, спасибо тебе, мой сладкий, спасибо. Мы очень поддержал. Спасибо, дорогой, спасибо. Там 100 рублев там, в месяц, блядь. Ой, спасибо. с этими 100 рублями, которые мы потратили за просрочку, обратно выставили на прилавке товары. Так стоит все, упаковка. Вот это сейчас, вот эта корзинка, она была бы там уже через сколько? А пойдем посмотрим, где К наша концу вторая вечера. корзинка? Они же что, разложили? Мне бы всё, вторую просто просрочку они вряд ли разложили. выставили. Обычную Пойдем продуктовую. посмотрим. Ты помнишь, что там было? Чурчхела висит. Пойдем, конфетки стоят. Смотри, сразу фиксируй. Чурчхела висит. Вот, блядь. Конфетки стоят. Обратно в тележку. Опять холодильники не Чурчхела работают. висит, Огурцы нет? убрали, чурчхелу убрали. Не, просрочку продуктовую вроде не выставили обратно. А вот то, что они не понимают, маркировка, вот это вот, химия, они даже не понимают, что химия может быть просрочена. 2 года просроченная, понимаешь? Который вот в наушниках, он стоит. Ну вот. Ну вот он, да, вот он, спина который. Вот он. Случайно зашел. А, это он был, да, с наушником? А, ничего, он снимает. Консультирование идет. Полным ходом. Не на том стороне воюете, уважаемый. Не тем припасы подаете. К вам обращаюсь, хотелось бы сказать. Ну да ладно. Возможно, и просто мимо проходивший человек. Скорее всего, да. Мне, наверное, показалось. Просто прикинь. Малыш на возврат. телефоне. И утилизируй товар. Там товара, на самом деле, я тебе говорю, там 10 тысяч, наверное, не будет. Холодильник Не будет. включились. О, холодильники включили. Не нравится, когда как у них спасибо, магазин хорошо. работает, то мы приходим, магазин закрывается. Я говорю, если сюда на стульчик этот рыбацкий поставить, сидите. Тем временем активист вышел на улицу и начал фиксировать все на видео. Большое количество знакомых барыг неожиданно оказалось рядом совершенно случайно. Целая группа поддержки. Кстати, хочу заметить, очень активная, да, была группа поддержки, да, забавные ребята. Все здороваются, все друг друга знают, прошу заметить, то есть как бы все в курсе, все в теме. Прошу запомнить сие автомобиль. Номерочек там кто надо приблизит, да. Так чисто, знаете, да, затонированная вся машинка. Очень подозрительно выглядит. Лабаш-то, по-моему, тонированный, боковины все тонированные. Номера, по-моему, мне не ошибают, армянские, да. Нарушаем правила. Очень подозрительная машина, я бы проверил. Досконально. Ребят, смотрите, чтобы магазин не закрыли. Да, слушай, надо сюда встать обязательно. Ты что, кирпич надо подставить? Вон, смотри, машина какая-то с девятками, с армянскими номерами подъехал.
и все И хорошо. что-то консультирует. Если мозгов не хватает, просто просрок выкинуть. Опа! Я, кстати, знаю, кто из подписчиков заинтересуется. Знаю. Да, есть у нас ребята, там тоже как-то есть KFC, вот, а есть там еще ребята, тоже забавные все. Каждый раз забываю. Вот, тоже какая-то там служба есть забавная, да, вот они вот тут, да, они вот очень любят вот такие вот, знаете, машины, которые очень странно себя ведут в городе. Да, очень любят, да. Правда, я не понимаю, почему они не могут... Досматривают с пристрастием, да. Помогают и окна, и двери открывать. Сразу тонировка пропадает. Сразу все замечательно становится. Сразу все хорошо становится, да. Задуматься просто. Там UFC, да, по-моему. Взять и выкинуть это все. Почему просто нельзя, реально понять, что это просто обычная просрочка. Ее снова выкидывать. Я говорю принципиальность. То, что как это кто-то мне указывает на мои нарушения, на мои недостатки. Именно на то, что уже испортилось. Я не знаю, я бы как хозяин магазина просто бы сказал спасибо и все. Сколько там, на 1010 максимум? Так и есть. Вот серьезно, вот, ну просто возьми, выкини, и все. И вопросов не будет. Наоборот, скажут, красавчик. Просрочки. Вот так позорится. Опять на прилавке, через час все на прилавках уже стоит. Позорит на самом деле сотрудников полиции, которые никак не могут на это повлиять. Вообще никак. Ноль пол. Потому что полчаса не прошло. Уже все на прилавке стоит. Всем насрать. Всем на все плевать. Если были бы жесткие штрафы, если были бы какие-то реальные меры. Машина уехала, а мужик со двора пошел. Все пошли совещаться. Сейчас Братство Кольца будет совещаться, что делать. А делать на самом Кто пойдет? Фродо, чи кто? Пипин? деле просто тележку с просроком выкинь. 2 минуты делов. Свет включи, скажи, ребят, все, вот мы при вас утилизируем, все. По закону все, никто ничего не требует. Я думаю, неужели у них не хватает вот понимания? Это принцип. Нет, ну вы, Это не принцип, это еще есть одно слово. Алексей, втопили, вы, наверное, занимаетесь профессиональным бегом. Бля, я прошу прощения еще раз, можно? Я просто, наверное, послышалось. Еще разочек, Это пожалуйста. принцип. Нет, ну вы, Алексей, втопили, вы, наверное, занимаетесь профессиональным бегом. Ребят, не обращайте внимания, это просто, понимаете, девушки, когда, видят в реале, уже, как бы не могут сдержаться, да. На самом деле. Тележеньку, девочки красивые, да, оператора. Это Артема Вульфа, между прочим, очень красивая девочка. Да, у нее телеграм-канал есть, вот к ней надо тоже обязательно зайти, подписаться, привет передать. Там есть на что посмотреть, как говорится. Да, так что как-то так. Том Харди спортсмен. Так, спокойно. Сосочек аж привстал. Спортсмен, конечно. Ой, кстати, нормально пробежал. Я Усейн Болт, чи кто? Вы мне льстите. Опа. Ой. Сбежала. Побег. Кассир сбежала. Шоушенк. Магазин вообще сейчас пустой. Ну-ка. Вот Кстати, да, магазин вообще полностью бросили, никого нет. посмотрим, есть тут на кассе или нет. Никого нет. В магазине никого нет. Смотри, зафиксируй. Касса пустая, Всё все открыто. тут. Магазин бросили и ушли. Побег из магазина, получается, был совершен только что, ребят, сотрудниками магазина. Сейчас приедут, а мы не знаем, это не наш магазин. Вообще тут никого нет. Где сотрудники? Могу еще раз набрать? В отдел попробовать набрать могу. Я напоминаю, отдел буквально вот за вот раз так поворачиваешь, и 2 минуты мы шли до отдела. Он сразу прям через дорогу. Занято. Ребята, бывает, все-таки район густонаселенный. Да. Здравствуйте, вызывали в магазин продукты повторно сотрудников полиции по адресу Молодежная, 76. Подъедет кто-то, нет? Да, подъеду. Сейчас, подожди, сейчас тот команду даст с улицы, то, что все ушли, в принципе, подъедем. На эту участком передали, сейчас освободится, скажем, к вам подъедет. Все, ожидаем, спасибо. Отдел полиции взял трубку. В тот раз невозможно было дозвониться до отдела полиции. Да. Сейчас Да. отдел полиции взял Дежурный трубку. хороший. Какая красивая погода. Закат. Сейчас бы спив. С очком свежевыжатым. Абсолютно верно. Точно! Лицензия-то та же. Ой-ой-ой-ой-ой, ребятушки. Полгода. 3 видеоролика. Всем Блять, да мне похуй на тебя, блять, слушай. за углом продается спиртное без лицензий. Всем вообще просто буква Ю. Вообще просто. Вот кто причина нашего сегодняшнего визита сюда. И опять зафиксировано, что магазин-то работал, когда мы пришли. Ой. Внимание!
А, все? Вот этот вот, и все, другой, вот это вот, другой нет. А кто это был? Те, кто здесь совещались. Которые зашли, вот они вот этой машине приехал парень идет. Вот парень же зашел с пакетом таким. Ну, зашли нам-то что. В неработающий магазин зашли. Крыса, ё-моё, нифига себе, вот такая здоровая. Ой, посмотри, Ля, сплинтер! Местная жизнь. В канализацию побежал. Мою хороший какой, кошку за собой понес, блядь. Вот, пожалуйста, блядь. Я думал, кошка бежит, а нет, крыса. Жители. Просто магазин закрылся, он новый ищет. Так, тут у нас, как я понимаю, группа Так, внимание. поддержки на автомобиле такси. У нас Соня ковыряй, козявки крутишь, стоишь. Стыдоба. Бандитник мамкин. Ёб твою мать. Что ж Что-то такое, обсуждают. Все, возвращаются. Стоит. Привет. Давай, конечно. Я, кстати, не понял, что он вынес в пакете. Вот этот вот сейчас чувачок. Он что-то вынес в пакете, но он вынес что-то в пакете, но магазин не работает. Наверное, вор. Конечно. Я вот только вот увидел стреляйки сразу. Я на другом конце. Не обойти никак, да? Ну да. Надо ровно через людей. И вот то, про что я говорил. Вот это вот провокационная натурка. Смотри, он берет, специально задевает, я стою рядом, вот я. Он специально задевает Артема. Специально это делает. Ну тут 100%. Дальше он оборачивается, слушайте. Да нет, просто стоишь на дороге. Все, спасибо. Через людей. Ну стою на дороге, обойди. Посмотри. В чем проблема? Широкий, что ли, Не самый? обойди ты. Обойди. Обойди ты. Когда, бля, хотел сумничать, хотел сказать обойди те, но вспомнил, что ничего не вспомнил, да, и просто обойди ты, блять. И ты хорошо. Нехорошо. Плохо? Ну ладно. Нехорошо, ладно, плохо. Пусть будет плохо. От меня вот чуть-чуть. От тебя? Это знаешь, это вот какие же года-то, блядь, наверное, когда мне лет 18 было, это вот тот же самый вот доеб на уровне, знаешь, какого, знаешь, вечерняя школа, 9 класс. А чё, местный, нет? Нет? Да местный, блядь, а чё усы носишь, блядь? Бам! Вот, то же самое. Ну ты чё ты до меня, да я-то, блядь. Да ёб твою мать, ну что, ну зачем? Весь красный, блядь, бордовый, ёб твою мать. Спортом занимайся, блядь, давление смири, водку хватит жрать. Ничего, чтоб ты шел своей дорогой. Чтоб ты шел, ты иди отсюда сам. Нет, я здесь буду стоять. А ты хочешь иди. Нет ты, нет ты. Нет ты, нет ты. А может быть ты, нет ты, блядь. Я буду стоять там, где я хочу. Я буду. Я хочу и я буду. Я хочу, блядь. И буду Стой. идти так, как я хочу. Ну стой, иди. Ну ты посмотри, вот просто вот. С хозяином магазина вот так разговаривать. Что? Я очень надеюсь, что это не сотрудник полиции. Потому что, ну, это вообще просто очко, блядь, тогда полное. Очень надеюсь, что это просто обычный залетный тип. Но что-то мне подсказывает. Да я со всеми буду так общаться. С хозяином магазина так будешь разговаривать. Разговаривали. Вот в чем дело. По крайней мере, кто представился хозяином. Пока. А он, видать, боится общаться. Может быть, боится, может быть, не знаю, ну, что-то это. Пугает с хозяином магазина, нам надо пообщаться. Пообщаемся чуть. С хозяином магазина надо пообщаться. Мы вообще, мы очень любим общаться со всеми. Очень любим общаться. У нас, знаете, вот, я очень люблю разговаривать. Особенно, знаешь, когда начинается вот это вот. Эй, я виб. Ох, блядь. Потом через 2 дня. Ой, я не хотел. А там вот так. Виб. Дурак неумный, блядь. Общаться. Хозяин магазина, кажется, там в отделе сейчас сидит. Консультация полным ходом. Тут заметьте, тут приехали все. А гуляй, шальная императрица. Не, ну Москва, ёпта, почти. Что вы хотели? Полным ходом. Безнаказанность. Сюда никто не придет, никакого участкового ничего не составит. Всем насрать. Всем просто насрать. Это почти Москва. Ближайшее Подмосковье. Мне кажется, километр где-то от Москвы. Здесь от МКАДа. километр, да, здесь меньше 5 километров. Да. Здесь, да, вот. Я почему-то думал, что мужик на путь исправления встал. Честь и достоинство все-таки появилось. Вот я за него топил почему-то. Но что-то пошло не так, видать. С той стороны, не знаю. А нет, везде. С двух сторон. Полчаса. Ребят, самое интересное.
54 минуты. Что все просто бросили магазин. Все разошлись, все уехали. Ощущение, что мы одни в магазине. Вот сейчас мы уйдем, все, магазин открыт. И брошен. А, ну мясник есть, мясник. Мы все приехали, консультировали, все. Они сейчас ждут от нас обычных действий. Это если мы будем ходить. Да, на дурака. Очень забавная ситуация. Это если бы мы зашли дальше в магазин, начали бы там что-то искать, просрочку, еще что-то. Дальше бы началось: о боже мой, магазин был закрыт, мы им говорили, у нас пропало полмагазина, весь товар остался только просроченный, нам его подбросили. 100%. Камеры у нас не работают, потому что свет был выключен, мы их предупредили. Все. Но это немного не так работает. И что-то возьмем. Они ждут сейчас от нас ошибки. Ошибки не будет. Ну, они ждут, до чего можно, понимаешь, докопаться. У деда паранойя началась. Понятно. О, возвращение блудного сына. Полчаса, говорит, расходимся. И какая-то БМВ подъехала. Да. Носил с собой ствол, патрон в стволе. Через окно. Ой, блядь. Это самый нелепый бандитник, которого я видел в жизни. Это наш друг Ара. Ара, брат, Ара. Подъехал. Подъедь, говорит, чтоб, пацаны оценили. Блядь, самый нелепый чувак, который признался в своей нетрадиционной сексуальной ориентации несколько раз. Ох, блядь. Господи. О, вот он. Сегодня твой день, друг. Они сейчас уже задержаны. С момента пересечения отдела они уже задержаны. Их ограничены права и свободы. Вот чтобы вы там дальше с ними не пересеклись. Не, этого, я так предполагаю, этого не будет. Отлично. К сожалению, товарищ прапорщик, это будет. И ничего вы в этой системе не измените. Так же, как, к сожалению, наверное, и мы. Ну да ладно, будем бороться потихонечку. Есть у нас еще там порох в пороховницах. Отлично. Кто это? Сзади сидит, вон на заднем сиденье, которого задержали, так что по мелкому хулиганству, в очочках. Ой. Ой. Как? Так его же задержали. 15 суток, у него час за 15 суток идет. Неожиданно и приятно. Это просто бомба. Причем демонстративно подъехать, показать, что их не задержали. Но это кайф. Но это Но они не понимают, да, они плюют только в сотрудников полиции. Во весь этот отдел они плюют. Вообще просто. Это... Блять. Его к сотрудникам. Ребят, прошел уже час, ровно час с момента, как мы звонили на 102. Полицейские едут, да. Участковый едет в соседней области. Предлагаю набрать еще раз в отдел полиции. Алло. Со звонка, в который прошло 41 минута. О. Еще одна жужится. Та же на армянских номерах. В полной тонировке, кстати. Я думаю, что нужно... Так вызывали сотрудника полиции в магазин продукты по адресу Молодежная, 76. Как они не подошли? Нет. Какая коммуникация, блядь. Не дошли. На рынок за продуктами забежали. Уже час ждем. Я сейчас наберу. Подождите, хорошо. Да, правда? Не подошли? Блядь. Это быстрее было туда зайти в отдел и вместе с ними за ручку пройтись, потому что мало ли, может, заблудились, кто знает, да. Причем вон идут с другой стороны. Вот. Блять, ну какой же он нелепый, сука. Я сейчас наберу. Подождите, хорошо. Спасибо. Причем вон идут с Смотри. Вот он. Ой, блядь. другой стороны. Вот они. Вот оно. Ладно, въебочки. Самое главное, пойдите сюда. Да, это уже со стороны все. И дежурный, не подъехали? Серьезно? Да? Правда, не подъехали. Целый час тут. Скажи, 3 машины сгорело, пол магазина вынесли, но в целом обстановка стабильная. Все на Я вот осуждаю вот эти слова. телефонах. Тут максимальное напряжение идет. Суету на вестях. Что по тонировке? Я думаю, что нужно ГАИ вызывать. Ребят, ДПСники, как у вас дела? Все у вас хорошо? Как у вас в целом дела обстоят? Ну, не усмотрели, бывает, ладно, бывает. Я Мне чувствую тоже здесь кажется, да. явные признаки. О, теперь они садятся из БМВ в эту. Вон они. Полиция, оперативный дежурный скорбный 20, полиция Малиновская. Здравствуйте, мы можем вам помочь. Здравствуйте, хотели вызвать Вы ничем. сотрудников ГАИ по адресу Молодежная, 76. Тут машина с тонировкой ездит. Полностью. Даже лобовое затонировано. Номера армянские. Химки Молодежная, 76. Московская область. Блять, сука. Кого позвать?
Говорит, что вы орете, кругом люди спят. Я с Карлсоном полностью согласен. Просрался, блин. В начале видоса я вам обещал еще один промокод на еще большее количество халявных денег. Собственно, вот он. Чтобы его активировать, зайдите по реферальной ссылке внизу в описании под роликом. Войдите в профиль и активируйте его в графе промокодов. Все, халявные деньги на балансе. Этот промокод я оставлю в закрепленном комментарии. Можно играть и выводить. И также от лица канала хочу поблагодарить за то, что вы нас смотрите. Мы стараемся для вас сделать более интересный и качественный контент. И надеемся, что дальше будет больше и лучше. Не знаю, что еще сказать. Просто спасибо. Химки, молодежная 76. Давай. Что не так с этой машиной? Смотри. Что не так с этой машиной? Все хорошо. Тонировано в ноль. Полностью. Марка какая? Mitsubishi. А теперь внимание. Как вы думаете, через какое время приехали полицейские? Полчаса. Да, вы все правильно поняли. Они приехали практически ровно через полчаса с момента данного диалога. Плюс-минус 3 минуты. Ну да, наверное, совпадение. Ну, это совпадение, 100%. В следующий раз мы бумажки напишем немножко в другие места. И вместе с нами приедут еще там, ребята, попросили их с собой взять. Очень интересные ребята, которые, да, вот им очень заинтересовала работа. Вот подобных сотрудников очень им заинтересовала работа, которых в окно люди убегают, там, у которых что-то вечно происходит, которые ровно через полчаса приходят, то есть заранее говорят, когда они куда придут. Очень их заинтересовала работа, да. Мне кажется, кто-то очень сильно напряжется. Мне так почему-то кажется, если продолжится вот такое вот свинство, открытое причем свинство, которое прям оно ничем не прикрытое, да. Если думают то, что мы шутим, мы не будем шутить. Мы просто доведем это дело до конца, вообще прям до финала. Потому что это уже перебор. Я повторюсь, никому, никто ничего, никому никаких личных амбиций и претензий не имеет. Но, ребят, это уже смешно. Это, уже совсем перебор. Вечер добрый. Кто вызывал? Добрый вечер. Я вызывал. Какой? То же самое, они Цвет машины. Черный. Весь товар реализовывают. Госномер можете сказать? 999. Армянский. Ожидаем. Но они при нас выключили демонстративно, ушли все, да. А есть тут представители собственников? К сожалению. Вот они в машине сидят. Вот они, да. Вот они сидят. Вся толпа. Вот они вот на заднем сиденье вот этого черного автомобиля сидят. Точно? 100%. 50 на 50. Можно звонок другу сделать. О. Смотри, прикол. И уезжать. И уезжать от полицейского. Цирк. Не западло, интересно, так вообще? Я бы уволился. Честно, я просто... Это просто забей. Это добрый вечер. В тот раз в окно выпрыгивали, сейчас уехали. Бывает. Затонированная в ноль поехала. А может продавец есть в магазине какой-то? Продавец ушла. А может, возьми, зайди, посмотри. А может, есть кто-нибудь в магазине? А может, есть? А может, вы просто сами посмотрите, нет? Осмотрите там. Что, магазин просто открыт? Да, не просто открыт, он знаешь, бывает полностью открыт, а бывает так приоткрыт. Это как не открыт и не закрыт, а как приоткрыт. Просто открыто бросили магазин. Проблема в том, что мы пришли просто сделать возврат денежных средств за купленный просроченный товар и увидели, что они обратно все на полки выставили. Давайте вообще не будем заходить, чтобы потом не возникало чьих-то вопросов. Конечно. Мы не кто-то один. У нас все под камерой. С вашего позволения. Пройдемте. Да, мы можем вдвоем пройти, потому что мы писали заявление как раз на эту тему. Не хотел же по претензии потом от... Ой, бля. Знаете, я человек культурный, в реальной жизни очень сдержанный, но иногда даже на стримах я понимаю тоже, какая на мне ответственность, за все слова лежит там и так далее. Но знаете, иногда меня подкатывает настолько сильно, что мне настолько обидно, когда я тем более вот такое количество звездочек вижу, много знакомых, да. И так мне обидно, да, знаешь, да. Чтоб потом вопросов не было, ребят, мало ли, претензий не было. Еще разочек мы в тот район придем, вопросы будут к вам очень серьезные. Только не у нас, да. Придут там, есть в Москве, в центре, там немножко в сторону от центра. Да, там есть красная стена, а есть там с орлом такое, орел такой на воротах висит, я не знаю, казалось бы, к чему он вообще, зачем. И, собственно, там рядышком есть еще одно здание прекрасное.
очень замечательные, очень хорошие. И там вот как раз вот... я вот не совсем уверен, а откуда эта информация? У меня просто сейчас вот информация попала, вот прям свежак. Майора на данном кадре уже отстранили от службы за превышение должностных полномочий по запросу в СК. Ну, я не совсем уверен в этих словах, но я повторюсь, то, что когда люди начинают очень сильно шутить и думать то, что, ну так, давайте так скажем, есть покровители, там покровители, здесь покровители, да, у начальников там отдела, все мы знаем, как это работает, да, не везде, но, наверное, не везде, да, но есть такое. Всегда забывают, что когда вместе за руки берутся два канала с многомиллионной аудиторией, то всех покровителей не соберешь. Да, и там есть над покровителями покровители, а еще там выше есть, а еще выше есть. А в конце этого звена, да, есть один замечательный человек. Да, вот и волей судьбы совершенно случайно мы, можно сказать, через третьи руки, да, посматривают люди наш каналчик, да, там бывает такое, знаешь, вот заходит, очень нравится контент наш, да, так что вы почаще вот это вот так вот улыбаетесь, чудите, да, веселитесь. Я думаю, что, да, все будет хорошо, ребят, ладно, все будет хорошо, все хорошо. Спасибо. Собственников помещения. Конечно, без проблем. И чтоб не было ко мне претензий. Смотрите, вот выявленный, просроченный, некачественный товар. Они его выставили обратно на полке, мы когда пришли сюда. То есть, по идее, сотрудник полиции должен был описать этот товар? Я произвел осмотр места происшествия, данный материал проверки будет направляться в Роспотребнадзор. Абсолютно верно, но, к сожалению, товар они обратно выставили. Сейчас есть какой-то представитель магазина в магазине? Нету. Никого нету, понятно. Они только что демонстративно уехали. В принципе, я считаю, это плевок. А вот черный Mitsubishi. Сотрудник полиции подходить не начал, они уехали. То, что дальше продолжается, все на прилавке стоит. Где? А только что уехали прям перед полицейским. Где? Не вижу, блядь. С кем? Перед лицом. Не, ну если в окно у него люди выпрыгивают, он их догнать не может, ну тогда, ну что мы, ну как бы... Передо мной? Вот. И активная деятельность начинается, очень активная. Сразу какая-то бурная деятельность пошла. То есть, где? Так, давайте, план захват, план банан, блядь, десант. Туда, я не знаю, там, спецэффекты, фаер-шоу, блядь, как у Рамштайна. Что-то надо срочно делать. Не работает так, ребят, не работает. Вы здоровались с ними. Все это видели и снято все на камеру. Очень смешно смотрится. Где? По газам дали, уехали. Что сказали? Армянский. Я здесь, кстати, очень подыграл. Очень актерская игра была на высшем уровне, конечно, да. Себя, блядь, не похвалишь, никто не похвалит. Запомнили, записали? Ну, вообще у нас есть на видео. У нас на видео есть. Не запомнили, не записали? На видео есть. Как? Полностью затонированная в круг машина. Того человека, который вот плевался по 20.1, вот он и сидел в машине. Этот и есть, да. И второй его, этот друг. Они дальше продолжают исполнять. Из окна там что-то опять крикнули. А что кричали? «Спартак чемпион» кричали. Представляешь? Да. С Питера приехали ребята, кто за «Зенит» топит. Представляешь, и говорят: «Спартак чемпион». Да, или наоборот. Я пока так и не понял, да, там непонятно было, там что-то на гейском языке, я просто в этом не разбираюсь, я натурал. Вот. Да. Я не услышал. Они проехали на бэхе на черный, да, все. Я это имею в виду, то, что, ну, это вот из уст этого прозвучало, который, ну, Люся. Да. Есть на камере. И потом в Паджеро сели, полицейский вот с вами, который был, подошел к ним, и они уехали от него. У кого ключи от магазина? Вы сейчас закрываете? Вы закрываете помимо этой двери еще и ту дверь? Магазин стоит, продукция стоит, никого нет. Но они уехали, небось сейчас сзади, на заднем дворе стоят также. Как коршуны тут кружат вокруг. Они на 4 машинах туда-сюда ездят здесь. Юрий, факт уже зафиксирован, поэтому... Да с вашей, блядь, фиксацией, я не знаю, это проще самим уже все написать, за руку вам их привезти, этих, блядь, дураков, и самим выписать на этот магазин. Это просто проще одним днем всю работу за вас, за всех сделать, блядь, и налоги не платить, потому что, ну, это просто уже смешно. Факт зафиксирован, вообще фиксация идет, у вас перед носом машины уезжают, у вас в окна люди выпрыгивают, которые нарушают все, что только можно, наверное, нарушать. Вы все сидите, все фиксируете, блядь. В смысле, ну, выложат. Еще раз приехать, вызовем вас еще раз. Это будет второй факт. А вы уже непосредственно заявление, объяснение писали? Да, в отделе полиции уже были. Уже все зафиксировали. Второй раз уже писали по факту просроченного товара.
И написали. Сегодня? Да, нет, мы были в декабре первый раз писали. Не, я про сегодня. Сегодня тоже писали. И написали по поводу 20.1 на вот 2 людей, которые кидались тут на нас. Интересно, конечно, у вас здесь магазины прямо рядом с отделом полиции работают. Человек полицейского чуть ли сзади не бьет. Его отпускают сразу. Просроченные товары выставляются обратно. Писали по поводу лицензии. Лицензия просрочена вот висит на алкоголь, на крепкий. А вот смотрите. До 7 октября 20. А где лицензия должна висеть? Полгода, блядь. Полгода видео лежало. Потом следующий факт приезда. То, что мы показываем опять, блядь, фиксируем то, что нету ни хера этой лицензии. Потом опять, что они продавали, кого они травили, каким алкоголем, черт его знает. Где? Я тоже не вижу. 2 года. Она так и висит просрочена. Блядь. Ну, не знал, не видел. А вот алкоголь крепкий вот реализуется. Виски, водка, коньяк, вино. Я говорю, интересно, у вас тут работают магазины. Прямо рядом с отделом полиции. Есть ключевые здания? Нет. Никто ничего не говорит, заметьте. Никто ничего не говорит, и никто ничего не знает. Ближайший магазин к отделу полиции. Никто. Вот это вот вся карусель. Они не могут новую лицензию получить в связи с запретом на регистрацию импортного товара. Он без регистрационного... без акциза продают, ребята. Нет ключей. А у вас отдельный выход там? Нет. Я сейчас закрою рольставню, закрою свою рольставню и выйду через центральный вход. Магазин-то круглосуточный. Так он закрыт? Или он круглосуточный? Или закрыт? Магазин круглосуточный, но только сейчас никого нету. Надо бы принять... Нет, там никого нет. Он закрыт, магазин. Но он круглосуточно. Он как бы круглосуточно закрыт. Меры к сохранности всего этого. Это другое. Мне здесь за сторожем оставаться? Интересно. Блять. Ну, может быть, у вас есть предложение какое-то? Позвонить. Потому что, как бы то ни было, я думаю, собственнику будет обидно, если разнесут. Мы тоже здесь не сторожа. Максимум 20-30 минут. Я могу изнутри закрыть, полчаса я могу здесь. Ну вы подождите, у вас там не отдельная дверь? Нет. Если вы там есть отдельное окно, в которое прекрасно люди десантируются. Закроете изнутри, да. Там вы не выйдете. Нет. Снаружи у вас ключа нету. Нет. А вы у товарища майора спросите, вот который вот там вот тут стоит сейчас, он в окошко подскажет, как вылезать. Он видел просто, как вылезают, вот, и, может, помогал, я не знаю, или просто стоял, наблюдал. Может быть, не увидел, но он точно знает, где точно окно, в которое можно выпрыгнуть. Да, потому что двое уже выпрыгивали в предыдущем видео. Контакты есть кого-то из представителей? Там, может, продавец какой-то, который сюда приходит, нужно... Это цирк называется. Вот сейчас это просто театральное, блядь, представление. Ключами приходит? Нету контактов. Нету, блядь. Может, хотя бы продавец какой-то? Круглосуточный. Но нет, ключи по-любому у кого-то есть. У кого кто-то когда-то чего-то открыл? Никого не знаю. Ну да, естественно. Все за руки здороваются, никто никого не знает. Сегодня кто-то должен его и закрыть. Так нас закрывали в этом магазине. Ну так он уехал, вот сейчас только что на Паджеро. Сейчас на машине. И это к тому, что вот если этот работник магазина не знает, кому звонить, у кого ключ якобы. Он позвонил уже, я слышал, он общался. Сотрудник полиции. И у меня к вам будет еще одно заявление. Да. Я не указал по поводу просроченной лицензии. Крепкий алкоголь стоит, он реализовывался. Лицензия до 7. А вы что все мимо-то ходите? Вы же сотрудники. Почему вам люди-то указывают? Почему все молчат? У вас алкоголь крепкий продается без лицензии. Под жопой у участка. Никто про это ничего не знает. 7 октября 2022 года, на полгода просрочено. Я вам еще одно заявление хочу подать. Да, конечно. Так, ну что, заявление по поводу лицензии, которая 7 октября уже 2023 уже ночь, уже все, я не знаю, во сколько мы оттуда уехали. года недействительно. Я написал 22 до 7 октября 2022 года. Уже язык заплетается, мы очень долго здесь на самом деле. Сейчас подам объяснение. Все улыбаются, что-то стоят, что-то веселятся. Я не знаю, что веселятся-то. Полиции. И, похоже, есть повод вернуться сюда. Вновь и вновь. Как минимум для возврата денежных средств за купленный просроченный товар. Сегодня хочу отметить, заметь, бланки все есть. Представился сотрудник, бланки все есть. О! А, нет. О, сразу Мишу Ефремова вспомнил. О, поехали, блядь. Нет, зря радуемся, это освещение по улице. А слушай, нет. Это магазины внутренние, это там включают. О, чудо! Ёпта. Включили, там кто-то стоит. Кто же там стоит? Давайте вместе подумаем. Давайте мясник, Дед Мороз, Бабайка или Злой Ара. Кто же там может стоять? Это из мясного.
А, я включил, чтобы найти ключи. Значит, ты все-таки знаешь, где что включать. Чтобы найти ключи. Юрий, а это вы включили свет? Да? Более по данным фактам мне дополнить нечего. Там просрок на витрине как бы. Ну ладно. Ключ нашелся. В сейфе лежал, сказали. А, свет не будете выключать? Нет. Ну ладно. Все хорошо. Возврата не сделали. Просто обратите внимание, как полицейские волнуются за сохранность магазина. И это при том, что сам хозяин магазина бросил свой же магазин. Даже сфотографировали, что магазин закрыт. что-то там солнышко, понравилась машина. Слушай, машина не так сильно понравилась, как... Мы просто с Артемом Вульфом после этого не сразу домой поехали, вот. Мы там заехали. Он говорит, может, по домам? Я говорю, слушай, у меня есть одна идея замечательная. Давай заедем. Немножечко, вот. И, короче, заехали. Нас женщина встречает, говорит, здравствуйте, я вам так рада. Вот. Да, в суши, в роллы заехали. Да, очень вкусно покушали. Ты выйди, поговори. Не слышно тебя? Не слышно вас? Я не слышу, что они говорят. Это собственники или кто? Это черти, официально заявляю. И один, и второй, который тявкают, блядь, из машины. Солнышко, не солнышко. Я представляю, ты бы так с сестрой чем-нибудь или с матушкой поговорил. Солнышко, блядь. Тебе бы, ёпта, язык твой отрезали к ебени матери. Там же, причем на месте. Ну да ладно. Ну, может быть, Москва, она все-таки как-то плохо сказывается, наверное, на людях. Может, чьи люди-то хорошие. Вот. Но просто синдром московский он. Да. Ну ладно. Нет. Обычный. Все есть, магазин закрыт. Все, до свидания. Вот и закончился сегодня очередной промежуточный итог. Визит в данный магазин. Тут столько эмоций сегодня было. И смешно, и грустно, и плакать хочется. Я не знаю, ребят, что сказать. Пишите свое мнение в комментариях. Такого беспредела ни разу не было на канале. Здесь говорить даже нечего. Я думаю, что все, кто нас смотрит, напишут комментарий, и те, кто нужно, просто реально уже обратят внимание. Во время монтажа видео появилась информация, что данный магазин в Химках либо уже закрыт, либо закрывается в ближайшее время. Сначала нам написал подписчик, что когда он хотел зайти в данный магазин купить продукты, его развернули на входе, сказав, что магазин не работает и проходит инвентаризация. Позже мы зашли на Авито и увидели, что помещение, в котором находился данный магазин, сдается в аренду. И ведь стоило просто извиниться, быстренько пройти по магазину, убрать вместе с нами просрочку и все. А еще лучше изначально не продавать тухляк. Тогда не пришлось бы вообще извиняться и не было бы всех этих видео. Но нет, они решили слать всех далеко и надолго, кидаться, принципиально ничего не убирать. Хотя я уверен, что они понимают, что они неправы. Как итог, магазин закрывается. И нет, это сделали не мы, не блогеры. Это сделали вы, общество. Как я всегда говорю... Он забыл еще кое-кого указать. Общество и ко. Компания уважаемых людей, да, которые именно служат. Да, есть такие люди у нас, слава богу. Спасибо вам, ребят. Спасибо за вашу службу. Молодцы. Спасибо. Все эти нарушители больше всего боятся не штрафов, а именно общественного Хоть на аватарку ставь. порицания. И запомните, мы никогда никому не желаем зла. Делают плохо факту. люди сами себе, когда занимаются беспределом. Как Абсолютно с ним солидарен. Вопросов-то на самом деле нет. И реально, может быть, люди-то нормальные. Причем даже вот эти вот два конченых, блядь, как они себя ведут, по крайней мере. Может, они в жизни-то люди хорошие, толковые, добротные. Но то, как они себя вели, то, как они себя вот это все исполняли, ну, это вообще глэки редкостные. Как и в данном случае, ребята не хотели убирать просрок и признавать свои ошибки. Как итог, потеряли одно из направлений бизнеса, при том, что их магазин на данной точке работал уже более 2 лет. Безусловно, мы вернемся туда еще раз и лично проверим, действительно ли магазин закрыт или они так и продолжают продавать тухляк и травить своих соседей. Подробный отчет нашего повторного визита, а также вся информация будет в телеграм-канале. А я вам, как всегда, кину спойлер. И будет, я вам приоткрою завесу тайны, это очень скоро. Потому что очень скоро мы пойдем кое-куда, кое с кем, дабы кое-кого навестить. Подписывайтесь, пожалуйста, на телеграм-канал, там нет у меня вообще рекламы, есть только свежие новости
заходите. Ссылочка на который есть в описании под этим видео. И помните, если они решат продолжить продавать тухляк, просто сменив локацию, мы сразу об этом узнаем. А теперь самое главное. Мы так и не сделали возврат денежных средств за купленный просроченный товар. Поэтому, друзья, скоро суд. Мы уже отправили им досудебную претензию, но почему-то есть такое ощущение, что ответа на нее мы не увидим. Поэтому, друзья, в ближайшее время, скорее всего, у нас будет суд. Весь ход судебного процесса, а также решение суда по данным барыгам будет в телеграм-канале. Ссылочка на телеграм-канал есть в описании под этим видео. Обязательно подписывайтесь, чтобы не пропустить информацию и узнать развязку. А самое главное, узнать решение суда. Ну и все, кто хочет нас поддержать, вы можете оформить спонсорскую подписку по ссылкам в описании. Бусти для карт РФ, Patreon для зарубежных карт. Согласен. В зависимости от уровня оформленной подписки вы получите разные привилегии спонсоров. Например, секретный чат для спонсоров, эксклюзивные видео, которых не было, нет и не будет на YouTube по определенным причинам, алгоритм действий при задержании, инструкция, как самостоятельно защитить себя в суде. Правовая база со списком всех статей и законов, которыми мы пользуемся. С пояснениями, с практическими рекомендациями, с примерами применения. В общем, я, пользуясь случаем, тоже сделаю небольшое объявление-заявление. У нас, знаете, как-то совершенно случайно, хоть это и контент Артема, у нас что-то как-то сложилось так, то, что он меня очень часто с собой зовет, да, у нас какая-то такая мужская команда собралась. И вот вы знаете, я хотел пригласить человека, не надо с нами даже по рейдам ходить, не у всех есть возможность, но есть вот, я знаю то, что юристы очень интересные, да, кто, может быть, тоже хочет там, так скажем, свою деятельность в медийной сфере расширить. Очень бы хотелось, да, юриста к нам в команду, знаете, такого хорошего, который сразу, эй, блядь, с барабаном, да, и в суд сразу бежит. Я прям буду каждый божий раз ебенить заявление. Я человек простой. Если быдло увидел, сразу написал, да. Я не стукач, но форму доклада знаю. Вот, поэтому приглашаем, пишите на рекламную почту, будем рады сотрудничеству. Ну и те, кто занимался данным делом, уже вот нам ребята отписались, спасибо вам огромное. Огромнейшее уважение, ребят, спасибо. Я бы назвал прям вплоть до фамилии, кому спасибо, но я думаю, что это не нужно по понятным причинам. Просто вам огромное спасибо, что, занимая такие высокие, серьезные должности, вы, во-первых, смотрите за моим каналом, как минимум, как бы все это мимо вас не проходит. То есть идейные люди. Спасибо вам за службу. Здоровья. Ну и все, да, подписывайтесь на канал и ждите новых роликов. Мы обязательно к вам вернемся с чем-нибудь новеньким, хорошеньким. Давай, удачи тебе. Ох!